схему, да, вот так после, после разработки схемы, да, это количество постов, да, вот, получается, получается незаполненными. Если взять схему, да, вот это, что у нас есть это вот, вот, да. Да, сегодня какое число? Десятое? Одиннадцатое. Одиннадцатое число, что делать? Отстал от жизни. Залип в вчерашнем дне. 9.20. Вот у нас будет на час собеседование. Цель собеседования – получить согласие. Вот какие функции ты, ты хочешь освоить и выполнять, и выяснить, которые ты уже выполняешь. Вот. А также в будущем шахту по карьерной лестнице. То есть мы начинаем заполнять схему в студию. начальники отдела остаются за этим. Нет, ну просто люди, я считаю, не подчиненные, они не подчиняются директору. Ну, я с ними работаю, как бы, я выбрал список наших продавцов. То есть, с кем-то ответно работаю. Нет, nên, это, потому что деловая квалификация – это самая главная служба, которая смотрит, выполняет, как все выполняется и улучшает все выполнение. Вот, также сюда входит отдел качества, да, по товарам. тоже разобрался в это. Да, это Качество, обучения совершенство. Мы тут с Ромой говорили, да, предварительно, что есть на самом деле, в общем, и цель получить от тебя, а тебя согласие, да. Так, я хочу, чтобы ты рассказал, какие функции по всей его схеме ты сейчас выполняешь. Ну, по... начнем с того, с пятерки, да. Значит, ну, отдел квалификации, отделение квалификации, вот в данный момент, самое большее у меня, я занимаюсь это отдел обучения персонала. Ну, Потому что... Снизу можно идти? Ну, снизу. Значит, секция внешнего обучения. То есть внешнего обучения у нас сейчас, ну, как такового нет. Это не то, что как такового, вообще нет. Но я же обучаюсь внешне. Ну, вы. Ну, вы же не... Ну, не то тоже, у не, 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 знания по идее. Uh -huh. ну, ну, в принципе, ну, это пока что еще... В я, я тебе дал это идею, что должен делать. Mm. Дальше, секция дальше Академии. Вот, которой, соответственно, ты занимаешься сейчас, да? Да. То есть, в принципе, секция Академии, вот если цикл по истории полностью свои учебные материалы, ну, ну в принципе, сейчас мы занимаемся. но материалы по академии продаж. В принципе, да, вот эта секция как раз сейчас именно в данный момент я занимаюсь. Индивидуальных программ у меня пока нет, потому что благодаря секции Академии, я вот когда проработаю полностью в данный момент Академию продаж, я буду знать у кого есть продавцов, есть провальные зоны, ну или узкие места, да, в Москве Потом уже буду составлять под каждого человека индивидуальную программу, то есть я буду знать, что именно на какие там рычаги надо надавить конкретно. А я там составил скрипт в зоне вот я там ее чуть, чуть подправил, там, там, есть, слова, которые нельзя, нельзя, использовать, нельзя у человека спрашивать, что ему не нравится. Ага, по-моему. Есть, это вот, у вас вот. Что а вы... или что-то не устраивает? Да, по, что мебели, не... по мебели, по а, мебели. Да, что-то не устраивает. Я, я знаю, оно звучит как-то так, но я просто... Ну, для этого исправлено, да, это должен быть вопрос. Ну, я... Если не устраивает, да, вот, или если устраивает, тогда следующий вопрос, а что можно улучшить? Обязательно такой вопрос, да, вот не, если, я... если устраивает это, что можно улучшить, если, если не устраивает, что можно улучшить? Mm -hmm. Ну, хорошо, я посмотрю. Не, на этом справа, вот оно на столе лежит. Далее, вот... Ой, ой давай да. сразу договоримся, все свои скрипты ты не сбрасываешь на почту. хорошо. Так, дальше, дальше, секция базы знаний. Поскольку ЦКП полная находящаяся в организации доступная для сотрудников библиотека, ну, тоже материалы есть, там сейчас, ну, то есть я подыскаю в данный момент вот, через интернет, вот, мы-то работаем по нашей академии, по нашим этапом продаж. но ну, более расширен, то есть более э, какие-то статьи, которые более расширяют этот кроссовер. То есть я пытаюсь их дать. Но пока весь, как и Рома меня просил, то есть надо именно по книге наших, наших, продаж работать. То есть дать основу. Потом уже можно да, да, Если я посмотрю, что человек это понимает, он, есть понимание, то есть обратная связь то я тогда уже буду скажу отдельно и ну, и Но такое, какие-то наработки есть. У меня там я сделал папку. Вот. списка пока вот, говорили, пока еще нет этой папки. Но в принципе я сделаю всю литературу, которая у нас есть, находишь, я ее как бы систематизирую. Вот. Да. Значит, э, совершенствование. То секция контроля правом совершенствования. совет ну, пока ну, то есть. Ну. Он совет по программу по Да, вот и, ты вот, вот, и вот ты там и секция данных советов. То есть я, например, это твердая пол, полная современная информация о качестве компании. Ну, mm -hmm. я вот в данный момент я могу просто дать о, как информацию не полностью о работе всей компании. То есть я как бы вот если взять например производство, я там в принципе как бы с ними на данном этапе я не пересекаюсь. То есть и качество изделий который вот предел качества контролирует 13, То есть я как бы еще к, этому не дошел. А вот данные по качеству наших сервисных услуг, в данном случае продажи, общение продавца и покупателя, это вот я вот как бы, вижу, потому что я работаю рядом с этим. Так, дальше там сред по качеству. Куда будет ходить? Черевко, ты, Русак, Лабутарова то есть ну, вот если какая-то проблема вот, еженедельный совет по качеству ну, вот, которые будут это сопоставлять, да вот это что мы выигрываем? мы выигрываем, да вот мы выявляем, что мы сразу видим ну -то работу той то есть или в технологиях проблемы каждый вот, да, каждой вот, то есть да то есть выявили Значит, надо, надо создать совет по качеству. Mm -hmm. вот. И уже выше, да, это секция данных по совету. То есть, вот, данные. Вот есть, да, вот ее надо полностью, как сказать, э, объединить, да, вот это, или раз, разъединить. Ну, короче, свести данные в кучу и развести. Да думаю, Или развести. Вот, и, и есть. Вот, юмор строится на отождествлении или на разногласиях. Да? Вот, ну, когда вот, нас их учили всю жизнь ставить, ну, то есть же отождествлять, то есть найти одинаковое. Да? Вот, а правильно, да, вот, это, чтобы человек был более это, это, найти разницу. Вот, Но ну, сначала надо научиться отождествлять. То есть если, если мы будем видеть одинаковое, мелочи. Так дальше, а то я по трассему хожу, эти данные такие я говорю, что это. <связь> ну, ну все равно, да, вот с этим, я все равно у них, у них повторюсь, вот эти данные, да, ну, вот, ты, ты должен не отождествлять, то есть ты должен должен собрать в кучу, а потом еще разъединить, то есть два процесса. Ну, это, в принципе, вот если даже сделать скрипт, да, который за то все тоже, то да, то есть мне люди могут сказать, что вот общее какое-то есть там в магазине, да, вот я бы, например, улучшил вот это то-то, то такое, ну, не касательно, например, ни продавцов, ни качества изделия, ни качества сервиса. Просто вот музыка, да, вот, громко играет или отсутствие вообще. Правильно? То есть, как бы, вот это произ... а потом уже на совете по качеству, да, то есть вот, я знаю, например, проблема, либо от производства, и потом уже собираются вот эти все люди, которые отвечают каждый свою отрасль, правильно, а потом, да. то есть да. я довожу, и мы общими усилиями решаем этот вопрос. Ну, вот так я это вижу. Да. Правильно. Так, поехали от ИК. 13. Так, влажные клиенты и партнеры имеющие хорошее мнение. Ну, О, я Саша должен передать. Ну вот этим пока занимается наш ну, ну, Вот не будет передавать. Я понял. Вот секция просто. записать, Вот сейчас занимаешься? Стандарты магазина, стандарты магазина... Стандарты полностью соответствуют. Ну, для того, что тоже не все стандарты, стандарты еще надо разработать. Что строение. это бизнес-процесс mm. то есть это, значит будет понятно то есть те, кто конечно этот Саша передаст, всех, кто стандарты магазина, да, вот когда будут стандарты магазина первого дела сердце кадрового учета учета сердце кадрового учета вот, и, сердце, кадрового учета. вот и, ты видишь я построения да какая секция кадрового учета документация. Но ну, это наша, наш Бог. с сотрудником магазина, когда ты с ними работаешь, он ты должен проверять все ли там есть и потому что заняться этим, этому это некогда. Ну, и... c'est bien sûr Даже я тут не знаю. Хорошо, давай поехали. Вот основ деятельности это тяжело, да, вот, это, вот ну, все равно ты вот, в качестве видишь, да, что делать что не делается. а не используется. Ты можешь заполнить, можешь, да. Вот, Сексопрощение. Ты в качестве видишь, что хорошо работает, кто старается, то есть тут, а, как у тебя... Но важно должна обращать внимание это усилие, с каким человеком, усилием это делать. То есть, то есть человек может делать ну, там, 300 тысяч, но прикладывая усилий, у него это получается. То есть он не старается, он не устраивает, он хочет развиваться. Его, то есть его все устраивает. Да, вот, это. Ну тоже только касательно тех людей, с которыми я работаю, на данном этапе. Да, на данном этапе, да. Вот ты будешь или фрау тянуть, ну короче. У тебя самая, самая интересная работа, да, вот, вот, из всех физических деятельности, отделений, пятерка самая, вот, и ты видишь все, м, ну, то есть, если правильно будешь составлять, ну, как посреди, да, твердую информацию, да, мы будем видеть, что идет неправильно. но ну, это всем разная работа. СКП разная. Вот этика, ты тоже с этикой работаешь. Статистик, вот ты по статистикам смотришь ну, показатели все. В принципе, ну тоже, в любом случае, я на данном этапе только по той работе, которую в данном в данном моменте. В делаешь, куда ты видишь. В ну, в принципе, вот, вот секция инспекции это обнаружена влажная проблема производства. Ну, тоже как бы я буду видеть, но не все проблемы, которые есть, а только касательно моей работы. Вот если, например, проблема какая-то есть продавцов, то я это буду видеть. Ну, только у. на своем уровне. Так. Да. То есть всего я не буду видеть. Почему? Нет, ну перспектива да. может да, но в данный момент. То есть я ж, ну, если я фактически со службы доставки, ну хотя по звонкам-то я, да, Буду обзванивать, там я буду знать, принципе, какие проблемы будут у нас. Ну, важные проблемы. Но с сколько я заниматься, еще буду и улаживанием проблем. Вся Рома, статистики Рома. статистике Вот Раменко должна заниматься статистиками. Вот секция этики. Вот это, за только я занимаюсь, и Рома занимается. Вот. Секция поощрений тоже вот, исходя из своих данных, своих наблюдений, делает, делает Рома. Вот. Секция основной деятельности, да, вот, это, то есть это я смотрю, какие бизнес-процессы выполняются, вот, какие не выполняются, почему не, не выполняются. Вот, Старыми продавцами, бизнес-процессы не выполняются. Они смотрят молодые и тоже не выполняют. Ну да, между ними такая пропасть. Я работаю с ними. Вот есть такая проблема. То есть это у нас устроено получилось для работы, исходя из своих этих, ну, ну что сходя, это, что, ну, что я говорил. Вот ну, я тоже наблюдаю, да. Вот у нас или старых всех убирать, всех до единого я ставить на это, на секцию всех запретленных или под заказ, ну и корпоративные продажи, продажи, вот, вот, потому что она, она из всех самая исполнительная, вот, остальные живут людьми.